такая сфера деятельности, как политическая аналитика, стоит на базовом противоречии. Ведь, с одной стороны, высшие должностные лица часто лгут, поэтому их заявления не всегда следует принимать на веру и воспринимать буквально. С другой же стороны, у большинства политиков высшего эшелона есть навык тщательно подбирать формулировки. И в таком случае важно вслушиваться в каждое слово и разобраться, что политик, собственно, имел в виду. Например, во вторник, 23 июня, Владимир Путин произнес реплику, после которой новостные агентства, что в России, что за рубежом, сгенерировали такие заголовки. «Россия готова к переговорам с Украиной на базе стамбульских договоренностей». Россия, тем не менее, как уже не раз говорилось, готова к мирным переговорам с Украиной, готова на базе договоренностей, которые достигнуты были еще в Стамбуле и, напомню, были парафированы тогда украинской делегацией. Значит, все их устраивало. Не вижу оснований отходить от этих договоренностей с нашей стороны. Даже появилась такая новость. Турецкий лидер Реджеп Таип Эрдоган назвал положительными заявления президента России Владимира Путина о готовности Москвы к мирным переговорам с Украиной на базе стамбульских договоренностей. Казалось бы, для всякого политического обозревателя было бы логичным обратиться к тем самым стамбульским договоренностям 22 года. Вступить в дискуссию о том, был ли возможен мир весной 22-го. А если да, то кто именно его сорвал? Дискуссия эта остается горячей до сих пор. Однако мы поступим иначе. Послушаем недавнюю реплику Владимира Путина целиком и разберемся, что он на самом деле сказал. Сперва только напомню, если у вас через раз сбоит VPN, то, во-первых, по ссылке в описании мы собрали способы, как можно обойти блокировки интернета, в том числе и бесплатные. А во-вторых, можно поставить себе VPN Liberty. Он дает 30 дней бесплатно и без привязки карты. Вообще, для Владимира Путина характерно выступать с громкими высказываниями на встречах и совещаниях, которые к их теме напрямую не относятся. Вот и 23 июня Путин заговорил о войне и переговорах с Украиной на совещании с правительством, которое было посвящено здравоохранению, образованию и электронному документообороту. В начале видеовстречи Путин сказал следующее. Прежде чем мы перейдем к основной повестке дня, хочу еще несколько слов сказать. Слов, не имеющих прямого отношения к нашей сегодняшней повестке. Имею в виду то, что происходит на линии боевого соприкосновения в рамках специальной военной операции. Мы знаем и видим, что киевский режим, по мере того, как ситуация для него на фронте стремительно ухудшается, по мере того, как противник теряет одну территорию за другой, а наши бойцы занимают один населенный пункт за другим, взяли на вооружение тактику нанесения ударов по нашим гражданским объектам, по гражданской инфраструктуре, пытаются создать проблемы с обеспечением энергоресурсами, повлиять на туристический сезон, о чем прямо, честно говоря, нам по разным каналам и говорят. Здесь Путин, конечно, не сказал ничего нового. В последнее время он часто говорит о том, что российская армия, мол, продвигается по всем направлениям. У неприятеля же сыпятся фронты. А любые ответные действия ВСУ им трактуются как дополнительные свидетельства агонии киевского режима. К примеру, месяцем ранее, 22 мая, Путин заявил то же самое на очередной встрече с военными. Причины подобного преступного поведения киевского режима понятны. Вы знаете это лучше, чем кто-либо другой. Это постоянные провалы на фронте, сдача позиций, населенных пунктов, территорий. Ситуация на фронте для ВСУ постепенно превращается из сложной и критической в катастрофическую. Не помогает ни западная помощь, которую регулярно разворовывают, но не могут утерпеть просто. Не могут утерпеть. Ни насильственная мобилизация, когда людей, как собак бродячих, вылавливают на улицах, а потом бросают на фронт. Но вернемся к совещанию от 23 июня, недавнему. Уже под конец встречи Путин коснулся темы переговоров с Киевом. Посмотрим его заявление полностью в необрезанном варианте. Россия, тем не менее, как уже не раз говорилось, готова к мирным переговорам с Украиной,
готова на базе договоренностей, которые достигнуты были еще в Стамбуле, и, напомню, были парафированы тогда украинской делегацией. Значит, все их устраивало. Не вижу оснований отходить от этих договоренностей с нашей стороны. Но на базе договоренностей, достигнутых в Стамбуле, на базе модальностей, которые обсуждались в Анкоридже, и реалий, самое главное, реалий на земле, а также принципов, изложенных мною пару лет назад в ходе выступления в Министерстве иностранных дел. Что бы мы ни говорили про Путина, политический опыт он имеет. Странно было бы его не приобрести за 27 лет у власти. Он сакцентировал внимание на своей якобы готовности вести мирные переговоры. И сделал максимальный упор на так называемые стамбульские договоренности более чем 4-летней давности, вокруг которых до сих пор не утихают жаркие споры. Включиться в такой спор можно запросто, и многие включаются. Уходят в теоретический диспут о том, можно ли было остановить войну 4 года назад и на каких условиях. Однако после Стамбула, на которые среагировали информагентства, Путин упомянул еще 3 пункта. Встречу с Трампом в Анкоридже, понятие реалии на земле и, главное, собственное выступление в Министерстве иностранных дел пару лет назад. Такая, чуть такая проходная формулировка, легкомысленная, пару лет назад. Как будто речь идет не о чем-то важном. Она не должна нам замыливать взгляд. Напротив, стоит еще раз посмотреть, что же именно такое Путин сказал на встрече с руководством МИДа 14 июня 2024 года. Эти условия очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. К этой встрече раз за разом возвращаются российские официальные лица. И Ушаков, и Песков, и Медведев, а вот и сам Путин о ней напомнил. Он там говорит о полной передаче 4 регионов как об условии начала переговоров. Тогда он сказал это не единожды. Вот еще одна цитата с того же мероприятия. И еще раз скажу, как только в Киеве согласятся на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их. Более того, 14 июня 24-го Путин говорил не только о фактической сдаче территории, но и об их юридическом признании как составной части Российской Федерации. А такое требование является уже не просто максималистским, но заведомо неисполнимым. Никакая украинская власть в принципе не станет, да и не сможет, выписывать 4 области и Крым из Конституции Украины. И никакого международного признания этих территорий российскими не будет никогда. Путин прекрасно это понимает и требует заведомо невозможного. Безусловно, должны быть в полной мере обеспечены и права, свободы и интересы русскоязычных граждан на Украине. Признаны новые территориальные реалии. Статус Крыма, Севастополя, Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей как субъектов Российской Федерации. В дальнейшем все эти базовые принципиальные положения должны быть зафиксированы в виде фундаментальных международных договоренностей. Естественно, это предполагает и отмену всех западных санкций против России. Повторение этих требований 2 года спустя, в июне 26-го, это явный сигнал об отсутствии желания о чем-либо договариваться. Прямо об этом Путин не сообщает. Напротив, он дает возможность новостникам подогреть тему мирных переговоров. Но по сути, весь 26-й год мы слышали одно и то же и от Лаврова, и от Медведева, и от Ушакова, и от путинского же пресс-секретаря Пескова. Слышим и от самого Путина теперь. Подайте ему, мол, Донецкую, Запорожскую и Херсонскую области, и тогда он, дескать, сможет вступить в мирные переговоры.
Тут прервемся на важное некоммерческое объявление от фонда «Комитет против пыток» и быстро продолжим. 26 июня – Международный день в поддержку жертв пыток. В этом году дату отметят уже в 29-й раз. Поучаствуйте и вы. Благотворительный фонд «Комитет против пыток» уже 3-й год подряд в этот день проводит акцию «26 рублей против пыток». Вы можете сделать пожертвование фонду на любую сумму, включающую число 26, 226, 1260 рублей, 2600 рублей, 5026 и так далее. Деньги пойдут на помощь пострадавшим. Чаще всего они остаются один на один с системой, и единственный шанс для них добиться справедливости – обратиться в правозащитную организацию, которая знает, как помочь, как расследовать такие жалобы, а также поможет с медицинской и психологической реабилитацией. Правда, процесс этот совсем не дешевый. Экспертизы стоят дорого, а еще пострадавшему нужна защита адвоката, а иногда эвакуация и убежище. Поэтому обязательно присоединяйтесь и поддержите жертв пыток. Дата – это всего раз в год, а люди страдают каждый день. Жертвовать можно только в рублях с российских карт. Поддерживать фонд «Комитет против пыток» безопасно. Он работает официально и внесен в реестр социально ориентированных НКО и даже верифицирован на крупнейших российских благотворительных платформах. Работа фонда прозрачна. Все документы и отчеты о помощи доступны на сайте. Ссылка в описании. В новом заявлении Путина, помимо всего прочего, прозвучала такая фраза: «Модальности, которые обсуждались в Анкоридже». Путин сам сказал очевидное. Во время встречи с Трампом на Аляске они ни о чем не договорились. Ведь обсуждать модальность и заключить договоренность – это совсем не одно и то же. 10 месяцев подряд российская дипломатия повторяла как заклинание фразу «дух Анкориджа». Будто на том саммите произошел какой-то прорыв. Хотя все, кто следил за событиями, наверняка помнят. Встреча президентов закончилась преждевременно, а переговоры в расширенном составе вообще не состоялись. Глава Минобороны Андрей Белоусов и глава Минфина Антон Силуанов фактически слетали туда-обратно просто так. О чем конкретно там говорили Путин с Трампом, мы знаем исключительно из журналистских сливов. Недавно глава Госдепа Марко Рубио лаконично обозначил: Путин в числе прочих вещей хочет Донецкую область, не уточняя, что именно входит в понятие «прочие вещи». В свою очередь, глава «Единой России» Дмитрий Медведев 2 февраля заявил, что на встрече в Анкоридже американской стороне были ретранслированы путинские требования образца июня 24-го. А что касается условий, так они носят публичный характер. Они же были впервые сформулированы президентом Российской Федерации, когда он выступал на коллегии в МИДе. Естественно, эти условия были ретранслированы американским коллегам во время встречи в Анкоридже, и они остаются неизменными. Можно справедливо возразить, что Медведев не относится к числу наиболее влиятельных и информированных государственных деятелей. Однако это единственное официальное лицо в России, которое высказалось в каких-то конкретных выражениях на тему позиции, заявленной Путиным в Анкоридже. Никаких других официальных заявлений с российской стороны, которые можно было бы принять во внимание, у нас нет. Исходя из чего вырисовывается картина. На Аляске Путин не в первый и не в последний раз озвучил неадекватные требования, в связи с чем саммит был преждевременно завершен, как не имеющий смысла. Путинское окружение потом почти год твердило про тот самый дух Анкориджа и некие достигнутые соглашения, а американцы с этим никак не спорили. Ведь где Трамп, там обязательно успех. Все встречи у него всегда проходят на 10 из 10. Признавать провал саммита ему совсем было не с руки. Лишь сейчас Марко Рубио, наконец, сказал открытым текстом: никакого российско-американского соглашения на Аляске никогда не существовало. В более мягкой форме это же теперь дал понять и Путин, говоря про обсуждавшиеся модальности. Хотя сколько было до этого разговоров о том, что Путин и Трамп о чем-то там договорились и поделили Украину. На днях об этом высказался даже Алексей Арестович, который веру в стратегическую и неизбежную победу Путина сумел внушить аж Юлии Латыниной. Он из тех людей, кто долго верил в договороспособность Путина, что перед ним надо как-то по-особенному сплясать, чтобы тот пошел на сделку. Но свежие посты Арестовича хорошо иллюстрируют общее осознание. Путину никакие сделки не нужны. Арестович признает, что ошибался. Цитирую.
в оценке вменяемости Путина и российского руководства вообще. А так, он отреагировал на очередной отказ российской стороны от остановки войны на нынешней линии фронта. Ну, не вменяшки. Кремлю пошли навстречу практически во всем, когда пошла речь о мире по итогам войны за безопасность России. Трамп в Анкоридже предложил золотую карту, совместные координированные действия на международной арене, многосотмиллиардные проекты, легитимацию, снятие санкций. Европа предлагала посредничество и солидные бонусы за остановку войны и переход к переговорам. Но в Москве, конечно, восприняли это как слабость, потому что в их системе жизненных координат вообще нет другой модели, кроме курятника. Путин отказывается останавливать войну на основании собственных же заявлений о катастрофе в ВСУ и наступлении по всем фронтам, что в реальности выражается лишь в возможности в ближайшие дни, недели или месяцы домучить таки бывший 70-тысячный городок Константиновка, чтобы потом еще год воевать за 50-тысячную Дружковку. И все это на фоне разрастающегося топливного кризиса, когда уже в десятках регионов России введены ограничения на отпуск бензина, а к заправкам выстраиваются очереди. Еще не стерся из памяти удар по нефтезаводу в московской Капотне, так уже дымятся 2 НПЗ в Башкортостане. А в Воронеже крылатыми ракетами разнесли здание завода полупроводников. Это все события нынешней недели. Крым, который с 2014 года воспринимается наивысшим путинским достижением и породил термин «крымский консенсус», теперь недоступен для туристов. При остром дефиците топлива и электричества, с проваленным туристическим сезоном и максимально проблемной логистикой, он имеет все шансы стать просто чемоданом без ручки. Чего бы не произошло, если бы Путин согласился на сделку хоть год, хоть полгода, да хоть даже месяц назад. Путин снова и не очень к месту упомянул пресловутые реалии на земле. Хотя признать эти реалии уйму времени уговаривали самого Путина. Зафиксировать линию фронта – это и значит принять объективную реальность, как она есть, и на том разойтись. Предложение это еще пока остается в силе. Однако Киев, чувствуя, что ветер теперь дует в украинские паруса, дает понять, оно не бессрочное. И что характерно, никакой Трамп в связи с этим не выходит и не заявляет, что, мол, Украина срывает мирный процесс. После 1,5 лет плясок вокруг Путина уже, похоже, и Трамп даже понял, что российский лидер недоговороспособен. А может, и не очень вменяем. Путин изо дня в день повторяет как мантру, что он, мол, стремительно наступает и требует столько, будто действительно наступает, как Гудериан по Бельгии. А если окружающая реальность иная, тем хуже для реальности. Путин хочет воевать и будет воевать, пока остается у власти. В конце сегодня посмотрим песню Семена Слепакова. До завтра. Если большая в подчинении есть у тебя страна, но ты решил, что тем не менее маленькая она, можно прийти в просветлении этом к выводу, что нужна победоносная с соседом маленькая война. Маленькая война, маленькая война, через 3 дня успешно будет завершена она. Дроны летают над столицей, в ахуе вся страна. 5 долгих лет почти уж длится маленькая война. И ясно ежу, и даже шаману, что мир заключать пора. Но кто-то твердит, мол, все по плану. Ура, ура, ура. Растет на бензин цена, но главное не страна, а чтобы была в ней надежно жопа защищена одна. Главное, чтоб не узнали дроны, где она, где она. Для конспирации очень тихо звук издает она. Ура, ура, ура.